Хорошо горит, красиво, тепло, а главное, никаких хлопот. Включил камин в розетку и отдыхай. Как вы уже догадались, сегодня программа «Полный комплект» расскажет об электрических каминах. А поможет нам наш постоянный партнер – компания «Архпромкомплект». Электрокамин настолько прост в эксплуатации, что отлично вписывается в ритм современной жизни. Во-первых, для его установки не нужно строить дымоход и приобретать горючие материалы. Во-вторых, электрокамины способны моментально разгораться и моментально угасать. Отправляясь на поиски своего камина, учтите, что это необычная повседневная вещь. Камин – это символ дома, стабильности, уюта и предпочтений хозяина. Поэтому он должен соответствовать единой концепции дизайна помещения. Это может быть классика, свободный модерн или ультрасовременный хай-тек. Как в этом случае. Обратите внимание, даже светодиодная подсветка рамки присутствует. Этот камин не требует дополнительного обрамления. Вы просто вешаете его на стену. Есть три основных варианта установки электрического камина. Угловой – это значительно сэкономит пространство. Классический – когда вы помещаете очаг в подходящее обрамление. И третий вариант – когда вы встраиваете очаг прямо в стену. В этом случае очень важно предусмотреть возможность обслуживания электрокамина. Очаг должен легко выниматься. В противном случае вам каждый раз придется разбирать стену. Теперь займемся выбором обрамления. Тут есть два основных варианта – дерево и камень. Или их современные искусственные аналоги. Чем хорош деревянный портал? Тем, что он достаточно легко подбирается под цвет и породу дерева вашей мебели. Искусственный камень тоже выглядит очень достойно и стоит при этом совсем недорого. Обычно порталы и очаги продаются отдельно, но бывают и готовые варианты. Например, в этой модели есть очень функциональные полочки для разных мелочей. А очаг оборудован двухстворчатой стеклянной дверцей и даже кольчужной сеточкой. Когда вы определитесь с обрамлением, продавцы-консультанты компании «Архпромкомплект» предложат вам подходящий по стилю и размеру очаг. Можно взять дровяной, а можно угольный. Чем толще очаг, тем реалистичнее выглядит топка. Цвет пламени, яркость и высота тоже могут меняться. Производители электрокаминов постоянно соревнуются в мастерстве имитации пламени. Для большего натурализма добавляются спецэффекты – дым и потрескивание горящих поленьев. В последнее время в отдельную группу выделяют широкие очаги. Как правило, чем больше очаг, тем богаче его электронная начинка. Ну, естественно, и цена солиднее. Мощность обогрева электрокамина колеблется от 0,5 до 2 киловатт. Почти все современные камины могут работать и в половину мощности. А если камин снабжен термостатом, то вы можете не бояться лишнего расхода электроэнергии. Если термостат вашей модели отсутствует, то тепло вам придется контролировать вручную. Но большинство каминов имеют дистанционное управление. Поэтому вы можете менять режимы, не вставая с дивана. Еще одна замечательная функция, которая позволяет использовать электрокамин даже летом. Это режим без обогрева, когда вы радуетесь только эффекту реального пламени. Потребление энергии при этом минимальное. Но самое главное – это простота и быстрота установки электрокамина. Вся процедура обычно занимает не более 30 минут. Вставляем очаг в каминное обрамление, устанавливаем рамку или лицевую панель, если это необходимо. Устанавливаем камин на выбранное место, включаем электрокамин в сеть. Теперь выбирайте нужный режим работы и наслаждайтесь комфортом. Вот такой полный комплект удовольствия от компании «Архпромкомплект».